Печь-камин Fairway Demetra – это стильная чугунная отопительная печь с панорамным остеклением от российского бренда Fairway, предназначена для обогрева помещений до 100 метров квадратных. Ширина камина 58 см. Высота камина 62 см. Глубина камина 43 см. Наружный присоединительный диаметр дымохода 150 мм. Высота с патрубком для подключения дымохода 66 см. Глубина топки 27 см. Ширина топки 41 см. Диагональ дверки 53 см. Высота дверки 30 см. Ширина дверки 44 см. Зольник – это выдвижной ящик с характерной круглой ручкой и прорезями для регулировки подачи воздуха. Он служит не только для сбора золы, но и как регулятор горения, сдвигая заслонку на самом ящике. Вы управляете подачей первичного воздуха в топку. Патрубок дымохода можно установить в одном из двух положений, в зависимости от ваших задач и планировки помещения. Верхнее подключение. Труба уходит вертикально вверх. Это классический вариант, обеспечивающий наилучшую тягу. Заднее подключение. Труба выводится горизонтально через заднюю стенку печи. Это удобно, если вы хотите скрыть дымоход за стеной или вывести его сразу на улицу через фасад. Дверца камина. Это фронтальная распашная дверца с панорамным жаропрочным стеклом, которая служит для загрузки дров, регулировки горения и обзора пламени. Ножки камина – это 4 литые чугунные опоры. Высота ножек камина 13 см. В камине реализовано панорамное остекление, которое позволяет наслаждаться огнем из любой точки комнаты. 3 стеклянные панели увеличивают теплоотдачу за счет ИК-излучения, что способствует более быстрому прогреву помещения.